Хорошие вопросы, которые сегодня обычные севастопольцы задают в этой ситуации. Где муж? Почему он не возвращается домой? Кто препятствует свободному проживанию в этом чудесном городе? И ко мне сегодня, ко мне контрадмиралу Чалому заместителю командующего ВМС Украины по боевой подготовке, позвонили жены моих бывших подчиненных с одной единственной просьбой – оказать содействие, повидаться с мужем, передать ему личные вещи и все остальное. Мы не решаем никаких политических вопросов. Мы не пытаемся достучаться до, сегодня до главы города Дойникова, до мэра Чалова и принять какое-то решение в этом отношении. Но лично мое мнение, что сегодня всем ясно, Украинские военные присяги верны, они не сдадут территорию Украины, и нужно договариваться, нужно ждать референдума, который назначен на 30 число. А до этого прекратить все инсинуации и обеспечить нормальное функционирование части. Нужно не бояться человека с ружьем. Украинский командующий в своем заявлении четко сделал свою позицию. Мы не собираемся применять оружие против мирных граждан. На сегодняшний момент категорически запрещено применять оружие и против этих людей, переодетых в российский спецназ. Украинская армия не собирается применять оружие и приветствует волеизъявления украинского народа и свободного изменения. Но при этом нужно быть толерантным, нужно уважать чужое мнение, нужно уважать верность присяги, а не превращаться в каких-то, я даже не знаю, как это все называть. Но история прекрасно знает, чем заканчивались обороны и стойкость защитников в осаде. Без воды, без пищи, без еды. Если кто-то сегодня предоставление воды, пищи и э, электричества э, считает это гуманитарной акцией э, осажденным, то он глубоко ошибается. Осада есть осада. Со всеми моральными и остальными э, последствиями. Вот. Я должен сегодня сказать, что э, э, та часть населения Севастополя, которая приветствует э, Украину и готова жить в свободно развивающемся городе, она ждет только одного. Это закон о Украины о статусе города Севастополя с предоставлением широких полномочий.

медицинскую, медицинский персонал медпункта штаба не пускают на рабочие места. Долгими упорными, которые еще продолжаются, консультации с какими-то высшими эшелонами власти со стороны мирных демонстрантов, продолжаются переговоры о допуске медицинских работников на рабочее место. Если бы не госпитальная бригада, Сейчас бы невозможно, сейчас эвакуировали обострение язвенной болезни желудка. Если бы не наша готовность, неизвестно, чем бы это все закончилось. Потому что допуска медицинских работников к людям, где находятся в жесточайшем психоэмоциональном напряжении, которое не способствует физическому здоровью.